Тут есть один нюанс. Как, так как у нас по оси Z идет объем добычи угля, то мы видим, что добыча угля повышается энерго да? То, на мой взгляд, и с точки зрения моей задачи понижения электропотребления, надо снизить добычу угля, чтобы ну, понизить себестоимость, так как процент снижения добычи угля будет нужен. По, ну, в зависимости от места на графике, вот, ниже, да, чем а, то, что мы сэкономим на электроэнергии. Так как электроэнергия растет, а цены на уголь, ну, вроде бы теории. Для сборки, да, это модель теории катастрофы, это да, одна из ну, основных моделей, которые ну, по классификации Томпсона и ДНИ. <связывается> функция есть третьей переменных. Функция трех переменных. У меня есть три переменные. Uh, X. А, а Сбоком сидеть. Отвечаю. А, у меня функция а трех переменных. Uh, как, как я раньше сказал, как там написано X, это добыча угля, и это не управляющий параметр. Он как бы есть, мы на него ориентируемся. Он основной. И есть у нас два управляющих параметра. То есть те, с которыми мы манипулируем, мы понижаем. Стоимость. Почему он там написал? Не вектор а работа, работа. Не надо делать ссылки надо объяснять свою точку зрения. Они говорят, что вот там где-то написано, там все. За работу не суть вы ответственны. Ну, так я взял общепризнанную форму и общепризнанную ну, надо, надо, понимать просто. Не надо вот, говорить, что там догма какая-то да, есть. Надо просто объяснить смысл. Понимать. Хорошо, я понял. А не ссылаться. То есть слишком много ссылок на литературу. Надо объяснять смысл. Раз вопрос ставится вопрос, значит надо ответить. Мы должны были там изучить литературу, всё. а здесь отвечать конкретно на поставленные вопросы. А не ссылаться на авторитет. Хорошо, я, я ответил на конкретно вопрос. Я не знаю, что означает еще к Конкретно по значению ну, так модели. Короче, вот здесь вот, <свят> вот, <свят> вот <нет, свят> тоже вопрос такой. -то? <свят> Почему полином четвертой степени? Вот как-то обосновывается с чем-то. какими-то экспериментальными данными, да, по чему чуть Они сейчас не Так как ну, я взял за основу теорию катастроф, я взял самую простейшую функцию. Как, там самая простейшая это по 1,4 сессии. Я, я почему почему катастрофы совсем не вижу? Я вижу весь полином четвертой степени и его минимизацию. Все. Катастрофа? Очень легко ищется минимум на этой пункте. Да. Какие тут катастрофы? Я почему решил, что это катастрофа, потому что я проанализировал две книги. Это «Юмор» и Остов. Издательство Мир, да, 84-86 год, там они анализируют с э, такой э, модели, да, что это полиноум э, абсолютно разные моменты. От э, э, каких-то э, каких там квантовых задач, лазовой физики, биологии, даже э, влияние э, как бы, алкоголя на интровертов, экстравертов. Даже такие как бы, казалось бы незначительные моменты, столь серьезные издания, столь серьезные ученые, немецкие, французские, анализируют использование этой модели. Они видели катастрофу. Я как к ним прислушался. Ну, может быть, слепо, я согласен. Может быть, надо было дополнительный анализ. Но я считаю, что это уже это просто без ну, а а да, вот, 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 по этим вот результатам моделирования, какая-то катастрофа, что не будет электроэнергии, или, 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 что там, взрыв произойдет какой-то, или какая-то катастрофа. Mm -hmm. И рост рост... Рост... какая связь вот с этой моделью? 6, 6, 6, 6, мы, мы, сейчас говорим не про шахту, а про предприятие на три офиса и офисы, и склады, и ну, все, что и, а, и, и так как это экономика математическая да, модель, я беру экономические показатели и включаю эту модель. Если мы хотим... Да так провести... вот, экономические здесь, mm -hmm. Вот раз теория э, катастроф при, принима, применяется для решения экономических задач. Так вот, где здесь суть этой катастрофы? Где она тут награда? вам там показатели там? Ну, в да. чем, какая интерпретация вот, именно применения этой модели именно вот в этой ситуации? Как, как я уже показывал, точка буферкации вот, то есть там, где функция одно значение приобретает, но дальше уже функция приобретает три значения. Вот площадь, вот пошло и вот. То есть если предприятие продолжит текущую тенденцию изменения показателей, то будет расти потребление электроэнергии, вот так вот, как на графике показано. Но если оно прислушается к моим рекомендациям, то возможно снижение, потому что э, значения э, энергопотребления пойдут по площади вот, вот этого вот витка графика. То есть предприятие идет смело вот этим путем, а я показываю, что надо идти вот этим путем. И сложно. В государственной за два года. Це 2013 до 2014 року. Аналіз показавши однією з основних проблем підприємства є низький рівень рентабельності його приблизно господарської діяльності. Про це свідчать низькі показники операційної цінної рентабельності ці рентабельності, а також низькі показники обсудить а, а Це у мене, в матеріалі. Це негативно позначається на конкурс. Так само на підприємстві спостерігають віднесення основних пошуків. Тому необхідно розробити заходи щодо ліпшення економічної мови та війська міжнародного. За матеріал метанної роботи за та тадаткова праця розроблена в допомозі міжнародної науково-практичній практичної конференції конкуренції сучасних антипологіння соціально економічному розвитку держави. 5 вечевня 2015 року. A tipul ăsta e deja dezvoltat în Western de Post, Реклами для, для того, щоб забезпечити максимальну рекламної І, ну, зброзу... Приняла следующее, следующее решение. Всім, кто захищав сегодня дипломные работы. Присвоїти кваліфікацію професіонал у галузі економічної кібернетики дослідник. І видати ці дипломи про вищу освіту. Результати сьогоднішнього захисту. Маляр Іона Вікторівна. 4Б. Черномик і Романович – 3Б. Сьогодні Олександр Сергій. А визнати диплом реальним і видати диплом з відзнакою. Загоруйте, Константин Андрійович, видати диплом з відзнакою. Визнати, що диплом є реальним, як А. Давляйка, Ема Аділівна. Добре. Паловніков Ілля Павлович. Видати, диплом з відзнакою. Визнати, що диплом є реальним. Оцінка 5. А дати рекомендацію доступу в аспіранту. Це Максимович Де? Я вас Олексій Васильович. Добре В. Здав, Максим Андрійович. Задовільно Д. Дівчина Аліна Олександрівна добре В. Поздравляємо вас, бажаємо вам успіхів у подальшому житті, праці. Хай вам щастить. Не забувайте кафедру і дітей своїх.